Наши люди Наши это чьи? Ну, талмуда, я смотрю. Талмуда там нету. А что там? Танах. Тах. Танах. Угу. Ага. Так а почему у ви... Я смотрю, у тебя там все в иконах. Ну да. еврейская. Иге. Нет, в еврейской религии икон нету вообще. Ну, это понимаю. Но, тем не менее, эта религия, которая иконы у меня за спиной, она из еврейской религии выросла. Это, вот это и... религия, которую, которую взяли у евреев, испохабили, переначали и создали другую религию. Да? Есть вот это. Это, она же выросла, она выросла из еврейской религии, тем не менее. Да, так э, она же что значит выросла. Она не выросла. Она наоборот. И, и, я же тебе сказал, испохабила еврейскую религию. Интересно. А это это не рост, это наоборот. Деградация произошла, понимаешь? Нет, ну подождите. А это а, а, то, что там Иисус а, там выгонял там в этих самых где, торговцев с храма Кого и так далее. Выгонял? Так это же, это же вот эти вот, кто украл еврейскую религию, они это все и придумали, конечно, что он там кого-то выгонял. Хотя, может, он кого-то вот... и выгонял. Если бы он существовал, то, может быть, он бы и выгонял, а может, и не выгонял бы, хрен его знает. А вы, вы считаете, что его не существовало? Ну, во всяком случае, исторические источники ничего об этом не говорят именно о таком нет, ну, Иисусе, которого описывает христианская религия. Нет, ну я о таком, но ну, тем не менее э, такой человек существовал. Все историки к этому. Но Иисусов много разных существовало, понимаешь? Нет, а какой из них э, да, да, да. они имели? И виду, и Марков, Марков, И очень много существовало. Ну да, да. Да, только если, например, а, как... вот ты просто упомянул там Давида, допустим, если, например, был царь Давид, да, такой, который объединил еврейские племена и основал государство Израиль, то вот он как раз в исторических источниках мы можем найти о нем упоминания. Не очень много, но тем не менее мы можем достоверно... Ну, с точностью сказать, что такой человек действительно был. Описание его жизни, конечно, которое там Библия описывает или еще что-то, а это это уже нюансы и не факт, что все было именно так, как это там описывается. Но то, что такой человек действительно существовал и такие исторические некоторые события основные там вот происходили в этот момент, это факт. А вот насчет вот этого Иисуса, которого вы называете Христом, этих фактов, конечно, нету. А то, что он с собой пожертвовал ради человечества, вы думаете, это спорный факт? Это, не, это бесспорный факт, что такого не было. Это бесспорный факт. А ну его же вроде как бы римляне распяли на Христе. Вроде бы как римляне распинали там тысячи людей, десятки тысяч распинали римляне. Кого они только не распинали. Кстати тогда... говоря, распятие, вот даже вы, даже это, ну не вы, а христиане, имею в виду те, в общем, которые первые, даже эту извините, процедуру э, искавер, э, э, исказили, вернее, потому что исторически распятие, конечно же, так не выглядело, не было никакого креста, э, римляне на кресте никого не распинали. Ну понятно, это, это была просто перекладина с... Да, будет, будет. это это был столб. Иногда были кресты в виде вот как икса такого, либо это О, были да. столбы, но совсем, так, конечно, совершенно не такие кресты, как потом нарисовали. А, да. а как к людям спастись вообще? От чего спастись? От гиены огненной. Так э, не существует никакой От... гиены. От чего От спасаться? Сатаны, сатаны тоже существуют. Нет, не существует. Подождите, а как тогда жить? Да как, а как ты живешь? Ты же живешь сейчас как-то? Или ты ну, как, живешь как? с осознанием того, что рано или поздно ты попадешь в гиену огненную? Нет, ну стоп, я, я живу с осознанием, что э, если я буду существовать как э, необходимо, да, я попаду в рай. Ну, я не знаю, куда ты там собрался попадать. Э, опять же, э, вот это, вот это разделение на ад и рай, э, в том, в том понимании, вот как ты это себе понимаешь, да, вот это гиена огненная э, и все такое прочее, это тоже христианство придумало, в иудаизме ничего такого нет. А в иудаизме, а в иудаизме что есть? Ну, нет ада и рай. Есть, а есть? есть некий прообраз того, что христианство потом переделало вот в эти все гиены огненные, но это не имеет ничего общего с трактовкой с христианской вообще. А, а подождите, а, а, а что после жизни происходит в таком случае? В каком смысле, что ли? после жизни смерть, ну, все? Но все душа, если, если брать, допустим, иудаизм, то да, душа, она переходит в иное состояние, но она, она же потом и возвращается. То есть как бы перерождение. Происходит перерождение, Куда и вот? она потом опять а? возвращается в, в человека. Колесо, или не обязательно да, в человека. А? То есть как в индуизме, да? Колесо сансары. Ну, типа наподобие, да. Что-то наподобие такого, но опять же не совсем. Но наподобие, да. Э -э душа постоянно проходит путь исправления, понимаешь, исправления ну, своих... -да -да. Ну, ну да. не совсем. В вообще в иудаизме, В индуизме такая же история, да, то есть в буддизме ну, вот, э -э похож... что-то похожее, да, да можно, можно сказать что-то похожее. Достигаете нирваны, да? Нет, нирваны мы не достигаем. Ну, это... стремимся, как... стремимся к совершенству, но как бы это цель... Не знаю, насколько она достижима. Скорее а всего, что нет. А в, в чем цель жизни тогда? Как это? Э, цель... Ну, если брать иудаизм, опять же, я не религиозный человек, поэтому э, это не ко мне. Но, в принципе, если мы берем иудаизм, то цель жизни, конечно, э, служить Всевышнему и не, не служить, а исполнять Его заповеди, э, соблюдать вот эти все заповеди, вести праведный образ жизни, ну и так далее. И каждый раз улучшаться, то есть вот душа она должна постоянно стремиться к улучшению. Ну, я с вами тут спорить не буду, конечно, я согласен. Но за, за одну жизнь я думаю вряд ли э, можно прийти к совершенству. Подождите, Правильно, а я поэтому вот меня... есть перерождение, поэтому душа перерождается каждый раз и и, и каждый раз она должна проходить, с, становиться думаете, садиться, на новую садиться? ступень, скажем так, подниматься согласен с вами. А за, одну, за, за один цикл нельзя пройти все? Нет, теоретически, наверное, можно, но не знаю, если... Ну, это надо быть, представьте, что тебе от рождения до смерти надо быть полностью праведным человеком, что, в принципе, Иисуса практически Христа, невозможно. Да? А вы не верите, но если, если был Иисус Христос, может он и прошел этим путем? Каким он путем прошел? Не знаю. Может, и прошел, а может, и, и прошел. А как же мы можем знать, если э, мы этого мы не знаем? Не можем. Это ну, почему науке неизвестно. Ну, неизвестно. Мы же не можем отрицать этого. Почему? Э, мы можем отрицать все, что не доказано. Как это? Мы, конечно же, можем а. отрицать все, что не доказано. Да, и мы, мы не можем э, то, что не доказано, абсолютно с этим соглашаться не доказано, что его не было, правильно? И не доказано, нет, что он не нет. пошел. Нет, э, тут, тут работает наоборот. Надо доказывать, что он был. А то, чего нет, доказывать не надо. Если нет, значит нет. Доказывается всегда наличие чего-то, а не отсутствие. Был, был, не был, ладно, но есть же Нагорная проповедь, которая... Э... Ну да, которую написали люди потом, э, написали потом, Нагорную проповедь. Потом, неважно, но, тем не менее она приписывается к устам Иисуса Христа, но и никто не поспорит, что это как бы руководство к жизни человеческой. Так на здоровье, я же не сказал, что то, что написано, например, в Евангелии, что это все неправильно. Там очень много хороших вещей написано. Проблема, знаешь, просто в чем? Что вот там в христианстве, ну, как бы в любой религии, в принципе, если вот взять нормально посмотреть, даже тот же ислам, если нормально взять, то там много-много да. много чего хорошего может быть написано. Проблема только в том, что люди это все понимают по-своему, зачастую либо понимают по-своему и делают, ну и трактуют, как им нравится больше. Либо они понимают все правильно, но при этом не соблюдают вот эти все условия. Понимаешь, ну, как? Люди. Вот христианство несло самая главная цель христианства была это нести любовь и добро, правильно же? Но при этом под под знаком вот этого распятия сжигали людей на кострах, вырезали тысячами и так далее. Поэтому тут как бы да, о любви да, да. очень да. сложно говорить. Вот, вот, да, кстати говоря, тут я с вами вообще абсолютно согласен, то, что иудейская религия вроде никого не вырезала никогда, да. А это происходило вы, на, вы, на, вы на, заре, на заре, когда они еще были, вот, можно сказать, так, первобытными людьми, типа того, еще, ну, в принципе, тогда иудаизм еще толком не сформировался. Э э до ну, да. создания еще Израиля, конечно же, евреи <потъем 'я> воевали с соседствующими там всякими народами. <потъем> И естественно, что ну, в те времена, это мы говорим про 2000 лет до нашей эры, <потъем> там 1000 лет до нашей эры, конечно, это происходило. Извините, в <потъем> современном я мире убил? такого не было, да? А? Почему? Подожди, подожди. Подождите секундочку. Евреи же до сих пор воюют. И Почему? убивают. Но, во-первых, евреи сейчас воюют не под знаменем иудаизма и нету, как это, не христовых походов, а типа иудейских походов. Это раз. Ну, подожди, я же закончу. То есть это не происходит под знаменем веры. Это во-первых. А во-вторых, евреи сейчас воюют, защищая себя и свою землю. То есть это совсем другая история. Мы же говорим про нападение, мы же говорим про агрессию. А евреи такого, конечно же, не не существует. А если мы говорим про Израиль... Подождите да. секунду. А евреи когда-нибудь воевали э, по другому поводу? Ну, когда-нибудь, я же тебе сказал, там тысячу лет назад, вернее, тысячу лет до нашей эры, две тысячи лет. Э, ну, естественно, были да. и войны, в том числе да. завоевательские. Как, а что, что, простите, хотели евреи завоевать? Ну, как, как и всегда люди в те времена, да и в нынешние, э, пытаются Нет. завоевать территории, как правило. Точно так же и тогда э, еврейские времена, собрали. которые появились, появились они, их, конечно да. же, пытались завоевывать территории. Что? Зачем? Только свою территорию. По-моему, евреи всегда воевали за то, чтобы отстоять свою землю, землю и храм свой. Это уже потом, когда она у них появилась, конечно. Но изначально, да, эти все земли, как ни крути, все равно были захвачены. С той поры ничего не изменилось. С какой поры? С, э, с, с, с поры первого храма. Ну, что, с, еще раз, из-за того, что ты параллельно со мной говоришь, я не, не все бывает слышу. Что не изменилось ну, с хорошо. поры первого храма? евреи отстаивают также свои земли. Да, потому что вот тогда, когда если ты говоришь про первый храм, это вот от царя Соломона уже после него да, пошло. И, конечно, вот как я тебе сказал, царь Давид основал первое вот это еврейское государство, царство Израиль. И у евреев появилась, соответственно, своя территория, которую они уже защищали. До этого ее mm -hmm. не было. Ну вот э, в таком формате, формате государства. Ну да, до этого государства вообще не было у евреев. И с тех Я пор говорю, оно... первое государство вот именно объединенное, потому что до этого были э, Саул э, тоже можно сказать там какое-то подобие государства было у царя Саула, но э, именно объединенное полностью все еврейские Колено были объединены Давидом и основано Царство Израиль со столицей в Иерусалиме. Который, кстати говоря, Давид завоевал. Ну, с тех пор ничего не изменилось. Вот, и вот с тех пор, да, евреи защищают свою территорию и себя лично, да. С тех пор, вот именно с тех пор евреи не, про, не проводят никаких завоевательских войн. Ничего, никакой агрессии подобного рода не проводят. Только защита происходит, да. Ну, с этим не поспоришь, с этим не поспоришь. Ну вот. В, в отличие от россиян. В отличие Ладно. от россиян. А ты сам откуда, ты где живешь? В России. А, в России, понял. У, у тебя столько много икон, ты православный, верующий, да, человек? Нет, я агностик. А, агностик, а зачем у тебя икон столько в квартире? Мне нравится. А, ну понял, ладно. Ну хорошо, агностик. Интересный, чувак. Чувак, кстати, хороший. Я просто, чтобы не закрывать его лицо... Кое-что из видео удалил, потому что не хотел закрывать. Вот, вот и о религии немножко поговорили, и об истории. Конечно, вот сейчас люди, которые верующие смотрят, и тут возмущались, наверняка, но ну, мои подписчики, может быть, кто-то и не подписчики смотрели. Не принимайте это на свой счет, мои вот эти все ну, кто, кто знает, я, конечно, атеист, поэтому у меня есть взгляды соответствующие. Но я не против людей, которые верующие. Единственное, у меня только претензия, вот как я уже тут и сказал, когда с ним разговаривал, это в том, что если вы называете себя верующими, при этом не, абсолютно не имеет значения, какой религии, христианство, ислам, иудаизм. У нас тоже хватает таких ребят, которые не соответствуют, скажем так. Так вот, если вы себя называете действительно верующими, то будьте добры, тогда соблюдайте все, что... Ну, хотя бы основные базовые вещи. Я не говорю вот там прям до буквы. Но хотя бы базовые вещи, вот то, что касается той же любви, того же добра, того же не убей, не укради, ну и так далее. Да, вот эти основные хотя бы э, параметры я даже э, не беру пункт э, не прелюбодействуй это уже ладно Хотя там это касается конечно же тоже Бога в первую очередь а никак не жены там или не супруга но э, это уже трактовки так сказать э, это я даже могу разрешить ладно э, можете прелюбодействовать вот главное не убивайте, не воруйте, ну и так далее. То есть вот э, из таких <laughs> не, не совершайте тяжких преступлений. И не лезьте в соседние государства, э, завоевывать э, чужие территории и убивать людей. Вот и все. А так можете верить во что хотите вообще, абсолютно.